вот мы на другом побережье Каспийского моря, Вахтал. Здесь район коттеджей, красивая набережная, внизу проходит тропа, по которой поднимаются, спускаются люди и идут вдоль побережья. А здесь вот такое инстаграмная кафешка, куда приходят, она находится, видите, в воде, куда приходят сделать красивые фотографии, красивый закат увидеть или встретить рассвет, возможно, не знаю, с чашечкой кофе и круассаном. Напротив находится порт морской. А здесь говорят, яхты собираются.